Ну, игра, видели, получилась такая немножко нервозная, но ну, это и следовало ожидать, потому что играли команды, которые ставят перед собой задачу повышения в классе, поэтому отсюда и вся нервозность. Ну, я думаю, что нам немножко не хватило времени на восстановление, потому что все-таки у был предпочтительнее, больше пауза была между играми. Мы не до конца смогли восстановиться, плюс... Травмы некоторых футболистов помешали нам, конечно, проявить свои лучшие качества. Но в целом, ребята, проявили характер, молодцы. То есть очко на выезде это тоже для нас положительный результат. Вот мы сохраняем какой-то баланс все-таки в очках, поэтому борьба еще вся впереди у всех команд. Тяжелый календарь и в том числе и у Елиуса, и и у нас и в Черкас, поэтому впереди еще вся борьба будет. Я думаю, что все будет решаться в последующих турах. Ну, наверное, вы сами ответили на этот вопрос, потому что первое пятое место, то есть обилие голевых моментов, оно, в принципе, не должно было. Все осторожничали, то есть боялись, прекрасно понимали, мы прекрасно понимали, что у Гелиуса хорошие фланги, то есть да, им свободные зоны, и они бы больше атаковали. Честно, мы рассчитывали, ну как, не то, что рассчитывали, то есть предполагали того, что Гелиус будет играть первым номером, больше нас будут накрывать, но они построили игру так, как они считают нужным. Поэтому это их тренерская заготовка. Мы, я своими ребятами доволен в общем в общем, я имею в виду, да, ошибки были, ошибок было очень много, не совсем удачно вышли некоторые замены, вот, поэтому ничего, сделаем правильно выводы, будем двигаться дальше, надеемся, что к следующей игре у нас сейчас тур мы пропускаем, ребята все восстановятся, то есть и мы немножко будем, скажем, в лучшей физической форме. непременно за победой или ну, знаете, я думаю, что каждый тренер, играя игру, то есть ставит перед собой цель добиться победы. А, конечно, но ну, если бы мы выиграли, были бы вдвойне рады. Ну, взяли очко, это тоже для нас положительный момент. Ну, э, нам нужна была победа. Мы ее, к сожалению, не добыли. Вот, э, построили, построили игру. В принципе, э, план на игру был таков, чтобы поймать команду соперника на контратаках, потому что команда Кировограда имеет достаточно быстрых флановых игроков, поэтому нам удалось это сделать. К сожалению, при счете 1-0 мы не реализовали две хороших контратаки, поэтому игра могла сложиться для нас совсем по-другому. Вот, очень жаль. Если я в предыдущем туре в Краматорске сказал, что мы не заслуживали даже ничью, то я считаю, что сегодня мы заслуживали, наверное, по созданным моментам, наверное, побед. Я сейчас по горячим следам даже не вспомню, в принципе, опасные моменты возле наших. Ну, пенальти, не знаю, очень жаркая погода сегодня. Может быть, нашему игроку немножко напекло. Будем разбираться, будем смотреть. Ну, ничья. Наверное, нам не в актив. Сегодня мы видели двух новых игроков в составе. и Елоева. Откуда они пришли? Ну, Булат Елоев молодой э, футболист. К нам он пришел из дубля э, Донецкого Олимпика. Вот. Поэтому сегодняшнее действие на футбольном поле мы довольны. Он выполнил то, что от него требовалось. Вот. Что касается Дениса Васильева, он с нами работает всего лишь неделю. Мы переживали, выдержит ли он этот темп, тем более с лидером нашего чемпионата. Вот. Но Денис справился, поэтому мы довольны новичками. Откуда он? Он в последнее время играл за пределами Украины. У вас были некоторые матчи, после некоторых матчей претензии к игрокам по самоотдаче, Сегодня, наверное, в этом ситуации несколько. Да, да, ребята сыграли строго, выполнили все то, что мы просили. Особо я рад за нашу центральную линию полузащиты. Это опытные игроки, и Виталий Комарницкий и Игорь Луценко, которые выполнили большой объем работы. Да, где-то в созидании нас не хватало, потому что повторюсь, ну, команда играет так, как позволяет ей соперник. Соперник сегодня нам не позволил играть более комбинационный футбол, вот, но по самодаче претензий к ребятам нет.